Я хочу поделиться с вами рецептом, как избавиться от длительного затяжного кашля, особенно после перенесенных инфекционных заболеваний вирусных. Когда традиционное лечение таблетками, антибиотиками уже не помогает, самое эффективное средство – это чай из исландского мха. Исландский мох – это великолепное средство, чай из него. Даже когда только почувствовали, что заболеваете или появилась температура, выпейте чая. На следующее утро будете себя чувствовать, как только она родились наново. Температура спадает и состояние улучшается мгновенно. Я беру я не рекламирую фирму, я просто хочу, чтобы вы видели название, потому что есть другие, мох другой, исландский, именно исландский мох. Берем, у меня свое проверенное средство, не так, как написано на упаковке. Я беру термос, у меня специально нужно только для трав, 2 чайные ложки травы сюда и заливаем кипятком. Стакан кипятка, если у вас термос большой. У меня только на стакан идет. Закрываем и настаиваем, ну, не меньше часа, часа 2, если можете на работу идти сделать. Затем открываем, процеживаем и пьем по полстакана в день за 20 минут до еды. Это надо делать 2 раза в день. Извините, 3 раза в день. За 20 минут до еды. Обязательно. Если у вас проблемы с желудком, не бойтесь. Наоборот, исландский мох улучшит ваше самочувствие. Если у кого-то запоры, наоборот, расслабит. Диарея, наоборот, улучшит. Так что не переживайте. Но самое главное, я вас прошу, лучше не болейте. Крепкого вам здоровья. Перед тем, как начинать лечиться народными средствами, проконсультируйтесь у своего лечащего врача.